друзья, снова выбрался на рыбалочку. Снова он же замечательный Сейм, район Песок. Приехал уже под вечер на автобусе. Сегодня утром поехали друзья отдыхать. Сейчас думаю с ними увидеться. Рассчитываю сегодня вечерком порыбачить. Ну и завтра с утра. Надеюсь, будет что-то клевать. Приятного просмотра. Так, выплыл на воду. Первые забросы. Впереди он рыбачит Вовка с Виталей на новенькой Вовкиной лодочке. Беленькая красавица. Поклевочка. Ух, щукерс. Взял на Свиткренка. Родной, родной. Чем ты берешь Свиткренка? Тихо. Ах, поклевочка. Кушок небольшой. Погодка замечательная. Ну, поклевывает пока только окушки. А лавлика что-то нету. Доброе утро. Второй день. Сейчас соберемся и выплывем на рыбалочку. Ну что, где рыба? На камеру, на рыбку. Здесь рыбы нет. Погода испортилась. Ну да, что-то погодка, конечно. Дождик нормальный прошел, так затянуло тучками. Ну что, наконец-то отчаливаем, выплыли. Да, Женек? Выплываем на рыбалочку. В 6 утра. 6? 6. Ну, нормально, еще более-менее. Я думал, до 8 будем спать. Ребятки уже выплыли. Сейчас мы за ними. Новая лодочка у них. Да, классная, красивая, беленькая. Ну, погнали. Дай-ка посмотрим, поклевочка. Или окунь, или... Лавлик небольшой. На уху. Да, вид нормально. Окушок. Накопил? Да. Просад. Это. Небольшой, конечно, но на шицу пойдет. Окукан. Во, красавчик, да. Только мы сейчас врежемся в дерево, ну да ладно. Хай, привет. Вот.
давай, иди сюда, как сопротивляется, блин, траву походу завел. Хороший. Какие там хорошие? Такие. Стандартные. Ой, как придавил, придавил, как, блин. Против текухи, как сопротивляется. Зачетный. Мамки. Заглотил. Заглотил. Да. Головля что-то. Я не видел с головлем. Одни окуня. Не хочет головлик брать. Серьезный вообще. На, можно сказать. На окунь. Вот так вот. Так, варим ушицу. Так, ушица почти готова. Процесс идет. Лагерь. После обеда я пытался поймать лобатого, но не заработал ни одной поклевочки. А вот Виталя долго упирался и все-таки поймал своего достойного головля.